Придністровський регіон не стане е, перешкодою в процесі вступу Молдови до Європейського союзу. У цьому переконаний міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой, повідомляє Радіо Молдова. Водночас молдовський міністр підкреслив, що влада країни робитиме все можливе, щоб вирушити вирішити Перепрошую, Придністровський конфлікт до вступу в Євросоюз. Він уточнив, що це буде е, не так, як було ди 2014. Надцятого року, коли Придністров'я було а, запропоновано всі переваги угоди про асоціацію та угоди про вільну торгівлю, а Молдова не отримала нічого. Натомість, нагадаю, минулого тижня конституційний суд Молдови схвалив проведення референдуму про вступ до ЄС. Водночас, опитування свідчать, що думки у суспільстві щодо необхідності такого референдуму розділилися майже навпіл. Тим часом Молдова зупинила експорт у Російську Федерацію товарів на ВПК із заводів Придністров'я. Повідомляють за себе масової інформації. Дані з відкритих джерел свідчать, що до 2022 року Молдавіозоліт спільно з дочірнім заводом у Росії. Виграли десятки тендерів на постачання товарів для підприємств російського військово-промислового комплексу. Дані Радіо Свобода свідчать, що після повномасштабного вторгнення в Україну поставки продукції «Молдавіозоліту» до Росії продовжувалися щонайменше до літа 2023 року, коли Україна внесла російську дочірню компанію до свого санкційного списку. Наразі друзі до ефіру долучимо молдавського політолога та історика колишнього постійного представника Молдови при організації об'єднаних Націй та Раді Європи Олексія Тулбуре. Пане Олексію, доброго ранку. Доброго утро. Отже, як би ви оцінили зараз перспективи євроінтеграції Молдови? Чи є загроза на шляху до цивілізованого суспільства у країни Молдова? Угрозы всегда есть, но мы констатируем беспрецедентные успехи и скорость сближения Украины и Молдовы с Европейским Союзом. В частности, в Молдове главная угроза ⁇ это возможность реставрации прокремлевской власти. В общем, на это делаются ставки сегодня. Войска российские Южным коридором, как было обещано высокими представителями политическими, военными российской власти прорваться не смогли. Теперь против Молдовы э, развернута гибридная война. И вот один из главных элементов этой войны – это дестабилизация ситуации в стране, смена правительства э, и остановка, остановка европейской интеграции, смена политической повестки. Вот, в общем, вот это на сегодняшний день один из главных одна из самых главных угроз на пути евроинтеграции Молдовы. И мы видим, что происходят определенные события в репортаже вы об этом не говорили которые подсказывают нам, что Кремль ставит на. Прокремлевские и пророссийские силы в Молдове и осуществляет поддержку, оказывает им огромную поддержку, в том числе финансовую. Я говорю о партии Шура, других партиях, которые будут участвовать осенью в выборах президента, а в следующем году в парламентских выборах. Паноксія, роз'ясніть одну деталь. Антикорупційна прокуратура Молдови заявила, що завершила розслідування та передала до суду справи проти Бакшанага Гаузії та голови офісу несанкціонованої партії ШОР Євгенії Гуцул. Чим може закінчитися ця історія, на вашу думку? Якщо буде приговор, обвинительний приговор, я думаю, що як мінімум. огромными штрафами и запретом на занимание, на занимание определенных публичных должностей. Это закончится тем, что Евгению Гуцу э, снимут с поста Башкана Гагаузии и будут досрочные выборы Башкана. Мы все, все ждем результаты, результаты этого расследования, результаты этого процесса. Почему? Потому что выборы сами выборы Башкана, о выборах сейчас в этом уголовном преследовании речь не идет, а речь идет о том, что она привозила деньги для нелегальной политической деятельности из России в Молдову, координировала какие-то э, значит партийные организации партии Шора ныне запрещенные раздавала деньги и так далее то есть раздавала российские грязные деньги в Молдове вбрасывала эти деньги в политический процесс, что является нарушением закона. Так вот выборы ее, это тоже были не выборы. В прошлом году вот как раз в апреле они имели место. Вот мы сейчас э, на дистанции в один год с этих выборов, от этих выборов э, ее протолкнули на пост Башкана при помощи денег. Евгения Гуцул это нон-нейм. Никто не знал о существовании этого человека в публичном поле. Она выигрывает выборы очень опытных, известных людей в Гагаузии. И всем становится понятно, что это простая марионетка, которая просто выполняет указания Шора, ну и, соответственно, московских кураторов. Видим, что ситуация как раз обострилась сейчас на юге в Гагаузе. Приднестровье, мы начали разговор с Приднестровьем вот в вашем репортаже, Приднестровье как раз сидит, более-менее старается не провоцировать, не дестабилизировать ситуацию, не делать резких движений. И в противоположность Приднестровью Гагаузия э, значит, занимается таким поджиганием ситуации, таким... Э, провоцирует... Э, Очень ні хороший, ні хороші настроєння говорити сепаратізмі, о супротивленні призиві російських і так далі. То такий набір, набор, який нам в общем і по ми, ми вже бачили цей набір. Десь дозвольте тоді уточнити по гагаузі кілька днів тому. Ми власне і розмовляли про це і тут в ефірі про те, що гагаузія просить підняти статус російської мови, тобто зробити його загальнодержавним. державу Ним для е, м, Молдови, і в принципі, ми розуміємо, що це дуже дестабілізуючий фактор, і цей сценарій ми бачили тут у себе на території України неодноразово, і ми бачили, наскільки це може е, м, населення розколоти, розділити. І коли населення не є в єдності, то тоді дуже легко робити якісь дестабілізуючі фактори всередині країни. Послушайте, Гагаузский регион, он своеобразный регион на территории Молдовы. В 1994 году он получил автономию. Идея была в том, чтобы там развивался гагаузский язык, культура и так далее. Регион пошел по другому пути. На протяжении 30 лет там все беспрепятственно, свободно, открыто говорили на русском. И сейчас все на русском говорят. Гагаузский там в загоне. Там на Гагаузском говорят только в семьях и люди старшего поколения и так далее. В официальных, в официальных структурах почти на нем не говорят. Все происходит на русском. Я просто не знаю, куда выше статус русского языка поднять в Гагаузском регионе. Он, он повсеместно всеми используется и никаких, так сказать, препятствий к его использованию сейчас нет. И никто не собирается это менять люди говорят на русском и будут на нем говорить. Хотя мы наблюдаем тенденции, но это опять же, это добровольные такие устремления населения. Учить более активно румынский. Сейчас правительство запустило бесплатную программу по преподаванию румынского. И в Гагаузии записалось на эти курсы наибольшее количество людей, если судить по, по другим регионам и по другим этническим группам и так далее. Свыше 1200 человек записались на эти курсы. Там есть два лицея, две школы на румынском языке во всем регионе. Там очередь на начало учебы с первого класса. Люди в очереди стоят, чтобы попасть в эти лицеи. То есть там настроения разные. То, что говорит Гуцул и требует поднятия статуса русского языка, это бред. Я прошу прощения, но это просто непонятно, как интерпретировать, поскольку русский язык я повторяю, уже в который раз там повсеместно используется, в том числе в официальных бумагах, они с Кишиневым корреспондируют на русском языке. На русском, не на гагаузском, а на русском языке. Куда еще статус поднимать? Это исключительные спекуляции, которые призваны, так сказать, опять использовать какие-то фобии, какие-то... якісь то страхи существуючи в регіоні для того, щоб атмобілізувати людей на что-либо. У нас є вас... набор таких речей. да. Почула вас, пане Олексію, спасибі величезне, що ви поділилися вашими експертними думками. у нас в ефірі кажемо вам до зустрічі, щоб ви берегли себе. Олексій Толбурає, молдавський політолог та історик, колишній постійний представник Молдови при ООН та Раді Європи був з нами на прямому зв'язку.